Псалом 110. Аллилуйя, славлю Тебя, Господи, всем сердцем моим, в совете праведных и в собрании. Велики дела Господни, вожделены для всех, любящих Онны. Дело Его – слава и красота, и правда Его пребывает вовек. Памятными задел Он чудеса Свои, милостив и щедр Господь. Пищу дает боящимся Его, вечно помнит завет Свой. Силу дел Своих явил Он народу Своему, чтобы дать Ему наследие язычников. Дела рук Его – истина и суд. Все заповеди Его верны, тверды навеки и веки, основаны на истине и правоте. Избавление послал Он народу Своему, поведал навеки завет Свой. Свято и страшно имя Его. Начало мудрости – страх Господень. Разум верный у всех, исполняющих заповеди Его. Хвала Ему пребудет вовек. Аминь.